Про все це далі будемо говорити з військовим експертом, полковник запасу ЗСУ, військовий льотчик інструктор Роман Світан долучається до нашої ефіру. Добрий день. Мої вітання вам, пане Романе. Бажаю всім здоров'я. Давайте розпочнемо із наших успіхів і втрат Російської Федерації у Джанкої. Уже з'явилося фото знищеного російського ЗРК С 400 Тріумф. Наскільки це велика втрата для них і жирна риба для нас? Железнодорожный узел Джанкой. действительно, там э, сходятся четыре железнодорожные ветки. Практически вся, весь, э, вся военная амуниция, которая идет через Керченский мост, Железная дорога доходит до Джанкоя, дальше либо перегружается, либо идет по трем направлениям в сторону Севастополя, в сторону Херсона, в сторону Мелитополя. То есть, естественно, там большое количество складов, систем перегрузки, рамп для разгрузки железнодорожных составов, либо погрузки. И это все прикрывается системами ПВО, понимая важность этого железнодорожного узла, россияне раскрыли там систему ПВО примерно уровня такого же, как и в районе Керченского моста. Может быть, без определенных механизмов, но примерно такого же уровня. Расположена она как раз, оптимальный вариант расположения ПВО, это на аэродроме, на любом аэродроме. Почему? Потому что как раз для переброски ракет используют использовать лучше авиа, авиатранспорт. Если заряжать или дозаряжать, а перебрасывать, то есть сама система и логистика как таковая оптимальна как раз для аэродрома. Почему вот россияне с того же аэродрома в районе Белгорода бьют по Харькову С-300? То есть та же, самая, та же самая причина. И здесь, на этом аэродроме, было расположено достаточное количество авиационных частей, то есть авиационной техники, само, само аэродромное оборудование, плюс систему противовоздушной обороны. Это действительно одна из таких лакомых целей для нас. Дальность небольшая, по большому счету чуть больше 100 километров от линии боевого соприкосновения. Достать до Джанкоя могут примерно с десяток наших механизмов, наших летательных аппаратов. В основном это именно авиационная компонента, это либо ракеты, воздух, земля, крылатые либо баллистические ракеты. У нас есть в достаточном количестве эти, эти ракеты, управляемые в том числе начиная от ольхи заканчивая громом. Беспилотники тяжелые могли выполнить определенную задачу погашения системы противовоздушной обороны, так как ПВО практически не сработало. А может быть использовались ракеты ADM-160. Есть такая ракета, она выполняет задачу по, ракеты-постановщицы помех для системы радиоэлектронной борьбы давно уже используется, как минимум мы где-то больше полугода ее используем. Вместе, вместе с Storm и с Калпами она создает определенное количество ложных целей, тушит систему ПВО, пока проходят боевые, ударные ракеты. То есть, есть комплекс мероприятий по выводу из строя ПВО противника с дальнейшим ее уничтожением. Вот, скорее всего, выполнена именно такая, такая задача. Причем перед этим были удары для вывода из строя российских систем радиолокационной связи. То есть было служба безопасности уничтожено. Небо есть такое небо у установка до 700 километров она видит. Есть, было уничтожено той же безопасности перед этим в Бердянске радиолокационная станция э -э -э, Каста 2 е 2 дальность 150 километров. То есть такой комплексный подход для выполнения боевой задачи, он дал свой результат. А ви сказали про те, що тут могли бути задіяні наші безпілотники і ракети? Була раніше інформація про те, що нібито ось цей аеродром Дженкою уразили американськими атаками саме. Наскільки це ймовірна історія? Ну і якщо це так, чи не будуть Сполучені Штати знову ж таки бити на сполох? Ну, раз нам передали атакамсы и мы их использовали, мы однозначно с нашими партнерами достигаем определенных договоренностей и мы точно их, их выполняем. Потому если это были атакамсы, не, не исключают возможности, это россияне в пабликах в основном эту информацию запустили, что была баллистика. И, и, это типа атакамсы. Ну, дело в том, что баллистических ракет у нас свои хватает. У нас есть ракета С-200, старая советская, с одной стороны. Но у нее дальность оперативно в 250, оперативная дальность 250 километров, а техническая дальность под 300 километров при работе по земле. Потому в, в режиме баллистики, по крайней мере. есть у нас ракеты ГРОМ, пусть в небольших количествах, но не выполнили боевую задачу по тем же САКам. Помните, еще в позапрошлом году по Новофедоровке три ракеты зашло, эскадрилью самолета уничтожили. И есть у нас Алька с дальностью за 120 километров. Причем эта ракета довольно-таки успешная и высокоточная. И залп, допустим, шести ракет на восьми ракет, он как раз выводит из строя весь, весь аэродром. Ну, не исключаю Атакамс, это возможно, а без проблем, если это, допустим, баллистическая составляющая. Хотя вот в последнее время мы видим, удары идут в основном крылатыми ракетами, с или «Скалп», работа по Луганску, по военным объектам в Луганске, работа по военным объектам в Севастополе, по 810-й бригаде было нанесено серьезное поражение. Может быть, кстати, работа как раз именно этих ракет, и в том числе и по «Джанку». Опять же, как раз именно крылатые ракеты с и «Скалп» Іспользуються з ракетами й 160 сто шістдесят я раніше гали хочу все таки сконцентруватися на ЗРК с 400 тріумф, який вдалося за попередню інформацію знищити цієї ночі. Чи означає власне ця інформація? Те, що ну так би мовити, повітряний простір до Криму тепер ж менш захищений, і наші ракети дрони тепер туди будуть долітати більш активно. Поясніть будь ласка, С ну, С400, это все-таки они прикрывают Крым секторально, то есть, это мы выбили сектор, который тут же перекрывается другими ПВО. То есть, это если бы мы всю систему ПВО положили, тогда можно было бы надеяться на то, что будет более-менее безопасный путь. Но у них система именно такого секторального контроля она перекрывается друг друга перекрывает и по большому счету это сильно, то есть использовать это для выполнения боевой задачи вряд ли возможно. Сам просто сам по себе потеря из 400 для россиян довольно-таки знаковая. Но вот мы ну, Нептуном в прошлом году, Нептун, кстати, та, та, та же ракета крылатая, уничтожила в прошлом году С-400 на западном берегу Крыма такая эпическая было видео, феерическое зрелище попадания, точного попадания. Кстати, как раз и здесь могла ракета «Нептун» использоваться. Но это крылатая, это не баллистическая ракета, крылатая ракета, которая используется нашими войсками и в режиме «Земля-Земля». То есть береговой ракетный комплекс, противокорабельная ракета «КБ «Луч» на ее модернизировала до уровня работы по земле. Возможно, и, этот, и эта работа, то есть комбинированная какая-то атака. Потому еще одна из 400 отминусовалась у россиян, а так как этих комплексов у россиян немного, в основном они используются для прикрытия в режиме объектовых зенитно-ракетных комплексов. То есть серьезные объекты прикрывают, пытаются, по крайней мере, прикрывать. Чуть, конечно, распиаренная Сама по себе, сам по себе комплекс, ну а реально это такая, хорошо, С-400, хорошо покрашенная С-300, в основном половина блоков это С-300, установки, система контроля, то есть чуть модернизировали, увеличили дальность, причем за счет, в основном за счет дальности ракет, то есть они еще плюсомнули несколько десятков километров по поражению и не более того, потому можно сказать, что общая система ПВО Росіян нарушена, но ні унічто угу. зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Роман Світан, військовий експерт полковник запасу збройних сил України, військовий льочок, інструктор, був із нами на зв'язку.